Всем привет, с вами Инна. Давайте посмотрим. Стучит, гремит, на пороге стоит. Стучит. Принятие решения. Гремит. На пороге стоит. Стучит принятие решения. Очень тяжело будет даваться решение. Выбор. Будет подвисшая ситуация. Но вы найдете выход. Гремит. Разочарование в доме, манипуляции. Но все-таки придет радость. Вы выйдете из этих манипуляций. На пороге стоит женщина из прошлого. Возможно, подружка, сестра. Не знаю, кто там. Давно не виделись на расстоянии. Вот будете общаться, обсуждать насущные дела. А может быть и денежные.